тебя. Хорошо, мы продолжаем читать послание апостола Петра. Я все еще не закинул эту идею. Во всяком случае, мы уже прочитали 2 главы, и на этом не остановимся. Мы прочитаем 3 главу сегодня. На основании я буду проповедовать, и обобщим все то, что там написано, по таким общим названиям, или вместим в общую тему, как благовестие. Да? Проповедь же назовем так: проповедь Евангелия словами и без слов. Сейчас мы прочитаем эту главу. На первый взгляд, может, покажется, где там проповедь Евангелия. Там много про проповедь Евангелия. Так, что-то я говорю, не могу сосредоточиться, гортаю. Хорошо, начинаем. Без предыстории, не буду вспоминать прошлые проповеди. Кое-что перекликается, особенно конец главы, с концом предыдущей главы. Но обратим внимание на то новое, что здесь есть. «Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих, без слов приобретаемы были. Когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуясь своим мужьям. Так Сара повиновалась Аврааму, называя его господином. Вы дети ее, если делаете добро и не смущаетесь ни от какого страха. Также и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами, как с немощнейшим сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в молитвах. Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренно-мудренны, не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство, напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот, удерживая язык свой от зла и уста свои от лукавых речей, уклоняйся от зла и делай добро. Ищи мира и стремись к нему, потому что очи Господа обращены к праведным, и уши его к молитве их, но лицо Господне против делающих зло. И кто сделает вам зло, если вы будете ревнителями доброго? Но если и страдаете за правду, то вы блаженны, а страха их не бойтесь, не смущайтесь. Господа Бога светите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому, требующему у вас отчета в вашем уповании, дать ответ с кротостью и благоговением. Имейте добрую совесть, дабы тем, за что злословят вас как злодеев, были постыжены порицающие ваше доброе житие во Христе. Ибо если угодно воле Божией, лучше пострадать за добрые дела, нежели за злые, потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, быв умерщвлен по плоти, но ожив духом, которым он и находящимся в темнице духом сойдя проповедовал, некогда непокорным, ожидавшему их Божию долготерпению во дни Ноя, во время строения ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. Так и нас, ныне подобное сему образу крещения, не плотской нечистоты омытия, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа, который, взойдя на небо, пребывает одесную Бога, и которому покорились ангелы и власти и силы. Вот такая глава. И первое, что может содействовать благовестию, или как могут благовествовать христиане, в частности жены, женщины, это через украшения. И вот апостол Петр противопоставляет украшения, которые ценны перед людьми, украшениям, которые драгоценны перед Богом. Или наоборот, надо сказать, он противопоставляет украшения, которые драгоценны перед Богом, тем, которые ценны перед людьми. У женщин ценны. Не всегда они ценны у мужчин, но у женщин друг перед другом, я так понимаю, более ценны. Иногда наблюдаю, идет женщина, о которой я уверен, что она хотела быть красивой, ну или девушка. Также ведь я уверовал и верю, что все женщины хотят быть красивыми. Это правда? Хотят выглядеть хорошо. Это не грех на самом деле, это нормально. И иногда смотришь, оделась
сударыня красива, ну, я уже не раз иронизировал на эту тему, и чопает, да? И ты же понимаешь, она же старалась. Ну, первое еще по плоти, то из мира, как бы хочется, как сегодня говорят, хотя бы в самом себе потроллить, да? А потом думаешь, неправильно. Неправильно, она хотела быть красивой. Но я понимаю, я как мужчина смотрю и задаюсь вопросом, а для кого? Я понимаю, что я не представитель всех мужчин, ну там ментально, да, но в целом для меня это некрасиво. Получается больше друг перед другом. Потому что тоже общаясь с другими белорусами мужского пола, сходимся в том, что не все красиво, что женщины с собой делают. Конечно, культура, пропаганда со временем может промывает мозги, мы подстраиваемся, конечно, и то, что вчера было некрасиво, сегодня кажется допустимым, а завтра может даже и сногсшибательным, но как минимум поначалу кажется некрасиво. Иногда в церковь это переходит, не иногда, а всегда пытается перейти, ведь церковь, что такое церковь, если как сообщество взглянуть на нее, это такой средний срез общества, в котором живет та или иная церковь. В целом, во многих явлениях это так и есть. Как бы мы ни идеализировали себя, но в целом да. Человек всегда стремится усредниться, так и в церкви, особенно в молодой, если она небольшая, не такая, не крепкая, не устоявшаяся, и в ней не сложилась еще своя внутренняя культура, которая такая сильная, четкая, понятная, такие четкие заборы даны. Ну, люди представляют собой средний срез общества, в том числе и во внешнем. Представлениях об эстетике, о внешней красоте. И здесь можно заблудиться, если об этом долго рассуждать. Уже сколько копий поломано, и еще, наверное, будет в спорах о том, как надо одеваться верующим. Так ведь? Я сколько не читаю Библию, не нахожу, если честно. Да, есть одно место, которое не пойму, почему так перевели, чтобы одевались как прилично святым. И то кто там? Старицы, по-моему. Нету там, чтобы одевались, там вообще другое слово. Не про одежду, чтобы жили нормально, правильно. А все остальное, когда берут Ветхий Завет, так там и начинают рассуждать там, в мужской, в женской одежде, так тогда и мужики в платьях ходили. Ну, буквальный перенос не получается. А если не буквальный, так смотрят, говорят, женщина в штанах идет, да, ну спорят. В женских, ну и пускай идет. Ну, если по Ветхому Завету, да, чтобы мужчины не одевали женское, а женщины не одевали мужское. Принцип-то такой, да. Если я сейчас выйду в нормальном мужском платье, в восточном варианте, где мужчины сейчас ходят в платьях, они, наверное, по-другому называются, и многих это смутит на самом деле. Не потому, что я буду выглядеть как женщина, а просто это будет культурный шок такой, да. И вот так многие вещи воспринимаются нами, и мы иногда их переносим неправильно. Какое же решение? Вместе с Петром давайте обратим внимание на то, что драгоценно перед Богом, потому что перед людьми меняется все. Я уже заметил, уже появляется мода снова на двухбортные пиджаки. Долго кружок шел. Я носил двухбортный пиджак последний в 9 классе. Помню, у меня отчим остался, я его по приколу носил. Джинсы, кроссовки и пиджак. И галстук красный у меня еще был. Ну, оденешь. Потом прошла мода, я думаю, как его можно было носить, двухбортный пиджак. Сейчас годик-другой и нормально будет. Наверное, я буду стоять двухбортным. И буду в зеркало вот с утра смотрясь, буду думать, что все нормально. Ну, вот оно так на нас влияет. Оно туда-сюда плавает, кто-то догоняет, кто-то не догоняет. И потом люди спорят об этом, бьются даже. Пытаются через это что-то заявить миру. Но если говорить о подлинной женской красоте, то Петр говорит что-то для наших современниц, даже для мужчин сегодняшних, что-то неудобоваримое. Как он там говорит? «Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек», и поясняет, что имеется в виду. Ну, сокровенный, давайте сразу скажем. Что значит сокровенный? Ну, как бы антоним не открытый, не выпеченный, понимаете, не выпячивающийся. Петр, видно, наводит порядок, и не только Петр, и Павел в одном из посланий, ну, хотели выпячиваться, показ мод устраивали, да? Ну, особенно богатые, перед бедными, когда еще вера такая плотская, не духовная, не выросла, то начинается выпячивание. Я сейчас, сестры, не говорю, что не надо. Помните, я говорил,
выглядите красиво, это замечательно. Мужчины должны заботиться, чтобы женщины, у кого есть, конечно, женщины, мужчины, у женщин, мужчин, чтобы нормально выглядели, хорошо выглядели, о здоровье их заботиться, обо всем. По мере сил, у всех они разные, у нас и понимание разное, но надо. Но есть край, когда это входит в церковь и становится сутью, демонстративной такой сутью, когда это выпячивается, это уже не сокрыто, когда начинается демонстративное поведение. Это не про нас, но чтобы не занесло, надо говорить вместе с Петром. И пояснять, что за человек такой, который не выпячивается. Кроткого, молчаливого духа. А как еще выпячиться? Внешне можно, а еще можно за счет словами, да? И настолько у женщин это как-то особым образом происходит, не как у мужчин, что даже есть такая шутка, да, с которой почти все согласились, когда я шутил. Или в ситуации иронизировал, да, говорят, есть мужской коллектив, а женский, не знаете, да? Но миру люди запомнили. Слава Богу, значит, у нас такого нет. Террариум. Даже женщины признают, что под мужским руководством легче, чем под женским. Другой раз. Когда-то моя жена пошла на работу определенную, и была у нее сначала женщина, начальник региональный. Это был один груз работы. Маты, там, наезды. А потом сменилась на мужчину. И стало хорошо. И стало хорошо. Можно работать. Бывает такое. Это не везде средненько, да. Есть разные края. Но, тем не менее, как сказать, народная мудрость кое-что да отражает. Так вот, сестры, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Вот украшение. А что же за украшение, как его показать? Золото повесил, да, там, выпрямил, если кучерявый был волос, если не кучерявый, завил. Там, какие, смотря, задачи стоят, да, исходя из исходных данных, там, нарядился по мере возможности. Вот это я показал красоту, или показала. А это что за красота? Эта красота очень тесно связана не только с тем, что сестры таким образом, женщины могут угодить Богу, она связана с благовестием, с делом благовестия, о котором я вначале сказал, да, с проповеди Евангелия. Петр вначале пишет: «Повинуйтесь своим мужьям, да, жены, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих без слова приобретаемы были». И здесь не говорится о верующих мужьях. Иногда стоит вопрос, верующих чего приобретать? Чего их там вере покорять-то? Он же верующий. Хотя некоторым надо уверовать наконец. О мужчинах мы скажем: сестры, не переживайте, не только про вас. Я всегда стараюсь баланс держать. Тем более Петр его держит. А вот про неверующих тоже. Оказывается, им тоже надо покоряться. Мне хочется всегда смягчить, я тоже дитя сегодняшнего времени, да? Хочется более такое мягкое слово. Мы говорим уважать сегодня. Там, где написано бойтесь, там и все остальное, мы это смягчаем. Мужчине требуется уважение, да? Там. Да. Наверное, тоже всему свое время, но тем не менее. Повинуйтесь. Интересное слово. Легко, сестры, повиноваться мужьям? Брат Алексей недавно проповедовал, приводил пример, каким легко. Если муж спокойный, тихий, то не у всех сестер получается повиноваться. А когда появляется второй муж, который может успокоить, не помню имя сестры, которую он называл, наверное, для примера называл, да, стала Маня золотым человеком. И украшение ее фингал. И на мужа не орет, и скандалов дома нету. Это край, это вообще низость для мужчин, если он до этого доходит. Бывает так. Бывает так, что трудно повиноваться. Но это связано со спасением. Когда-то я заметил, еще более молодой верующий был, чем сейчас,
когда-то с одной сестричкой говорил, сетовала она на мужа перед Богом, что вот не кается, не обращается. Ну, из разговора я понял, что не получается у нее вот это слово соблюдать. Я не говорю, что это легко. Он неправильно, этот муж, живет. И она домой, вернее, он домой, когда она дома, ну, пьяный. И начинается. Я говорю, сколько это продолжается? Ну, на тот момент уже больше 10 лет. Я говорю, покаялся, помогло? Нет. Лучше стало? Нет. Так может, пора Богу довериться? Так может, пора Слову Божьему довериться? Ну, какой толк от этой? Ты ж чем больше грызешься, тем больше привыкаешь, да? Это как тренировка. Вот решил ты научиться подтягиваться. Павел спортивные аналогии приводит. Ты вроде нормальный, здоровый мужик. Мышцы есть, мясо есть. На работе что-то тяжелое тягаешь. Но не подтягивался давно. Ты и не можешь. Не заточены мышцы под это. Так и человеку не вспыльчивому тяжело начать ругаться. Но если потренироваться, сегодня поругаться, завтра оправдать себя, дали повод поругаться. Это как идешь мимо турничка, оп, сначала подергался колбаской, потом разок подтянулся, потом вот глядишь, через месяц уже 10 раз делаешь. Уже так, оп, слегонца, как говорят. Так и здесь. Сначала тяжело, может быть, правду свою доказать. А потом маленькая искорка слегонца, и понеслось. И хорошо, если приходит осознание. В общем, вот такое украшение у нас. Вот этот сокровенный человек, кроткого, молчаливого духа, он драгоценен перед Богом. Драгоценно вот это украшение, потому что оно может привести к спасению. Я не буду идеализировать жизнь, я ее не вижу идеальной. Кто бы что ни исповедовал, кто бы какие стихи из Библии не вырывал и не предлагал нам к рассмотрению, Павел говорит о похожих вещах. Откуда знаешь, жена, не спасешь ли мужа, да? Или откуда знаешь, муж, не спасешь ли жену? Это вопрос. Это не аксиома, я буду молчать и спасется, да? Нет, может, не спасется. Это же выбор человека каждого. Если бы Бог мог заставить спастись, так Он бы заставил. А если у Бога не получается, так и у нас может не получиться. Но помните, что это украшение, оно драгоценно перед Богом. Если вдруг ваш супруг, или если перенести в другие сферы отношений, человек не оценит этой вашей красоты, то помните, что Бог ее ценит. Если людям наши усилия не нужны, или ваши сестры, оказывается, не нужны, помните, что Богу нужны. Помните, что есть тот, кто благодарен. Помните, что есть тот, кто учитывает, тот, кто видит. Это Бог. Здесь нам всем надо учиться жить ради Бога, делать правильные вещи. Но у многих правильных вещей, которые мы делаем ради Бога, есть очень хорошие и вполне конкретно выражаемые сегодня последствия. В данном случае спасение кого-нибудь. Да, можно сказать о крайности. Наверное, тут надо уже немножко перейти на практику тоже такую. Иногда такие обстоятельства, когда муж вроде и не блудит, ну, у нас повод для развода какой? Блуд, да? Библейский такой, санкция. Это вероломство, это действие, которое договор семейный разрушает по большому счету. Все, его нету. Если был блуд, если прелюбодеяние, правильно скажем. Если был акт с той или с другой стороны, все, семьи нету по большому счету. Просто нет, она аннулирована. Договор порван. Если стороны захотят его восстановить и жить дальше, это им, скажем так, молодцы, да, если один покаялся, другой простил. Но по сути семьи уже в этот момент нету. Ее надо восстанавливать. Но не всегда есть блуд. Но и знаете, такие террористы, я сталкивался в своей недолгой практике, когда до суицида доводят. Такие отношения, что морально, ну вот сестричку, муж ее неверующий, доводит, в принципе, до суицида. И что посоветовать? Она и молчит, она и терпит, а он доводит. Ну, туда советуешь, лучше, если есть возможность, уйдите. Можете там не оформлять развод, но дистанцируйтесь. Или рукоприкладство начинается. Уйдите, если есть возможность жить отдельно.
чтобы нечаянно вас не убили. Я сталкивался с оправданием этих явлений, я против. У нас, знаете, больше всего травм и смертей. Ну, если брать статистику МВД, это бытовые дела. У нас сегодня нет организованной преступности, но бытовуха, бытовое насилие. Если ДТП там не берем, это бытовое насилие. И сегодня раз дал, ну, зажило, да, там, как шутят, на третий день глаз увидел. А тут толкнул один раз, оп, височком. Или детки влезли, оказались свидетелями и под руку горячую попали. И оп, височком. И инвалид или труп. То тут уже молчать не надо в том плане. Ругаться не надо, доказывать не надо. Можно обратиться в милицию, я всем советую. Это в личных беседах, наверное, надо и за кафедрой об этом говорить. Есть управа на этих людей. Помните, Павел говорит, по-моему, Павел, что они слуги Божьи, да, посылаемые правителями, чтобы наказывать зло. Ну, тогда не называлась милиция МВД, да? Тогда по-другому это называлось. Ну, вот есть регулирующий орган, который Новым Заветом поддерживается. И можно обращаться за помощью. И нужно обращаться за помощью для того, чтобы предотвратить дальнейшую эскалацию этого греховного поведения, с одной стороны, и несчастные случаи. Но в основе это крайняя ситуация, и не у всех так. Надо все-таки ради Бога культивировать в себе вот эту вот красоту. Хорошо. И тогда можно приобрести ругней, ссорами. Ну, кто из вас покаялся, потому что на вас орали, ссорились? Кто из вас покаялся, потому что вам проповедовали христиане и другие? Ну, не сам Бог открылся, а так или иначе христиане проповедовали. Есть такие люди, да? Прямо или не прямо? Есть, да? А у кого эта проповедь их происходила в такой форме? Ну, агрессивной, демонстративной, там, конфликтной. Я не удивлюсь, если исключения будут, по милости Божией, но в целом не так, так ведь? В целом не так. Мы, наоборот, заметили разницу. Вот пример приводит. Так некогда и святые жены, смотрите, уповавшие на Бога. Вот эту красоту трудно в себе культивировать, если не уповать на Бога. Мы можем говорить, да, на Бога надо уповать. Но если нет действительно упования на Бога, который над всем, понимаете, над людьми, над обстоятельствами, на Бога, у которого, в конце концов, у нас же обетования лучше, чем в Ветхом Завете. Перечитайте послание к евреям. Нам даны лучшие обетования. Перечитайте еще раз Новый Завет. Вы увидите акценты, которые там сделаны, которые нам сулят вечную жизнь. А здесь предлагает не цепляться, да. Ну, мы орем и бьемся, потому что мы здесь что-то упускаем. Ну, бессознательно другой раз. Мы только ради этого свой рот открываем широко. Теряем комфорт, статус, какое-то имущество. Мы, поэтому и конфликтуем. Потому что от нас что-то ускользает. Но чем больше упования на Бога, это всех, и мужчин, и женщин касается, тем легче исполнять Божьи советы или заповеди. Тем легче довериться. И вот были такие даже ветхозаветные времена, которые уповали на Бога женщины, они украшали себя, повинуясь своим мужьям. Сегодня это сложно. Наш, как говорят, век феминизма, да, я не говорю о женской эмансипации, когда действительно были перекосы в обществе, даже в Библии они отражены, да, женщины даже там в перечень населения не входят другой раз. Были перекосы, есть перекосы во многих обществах. Не такие, как Петр здесь дальше напишет, когда женщина считается существом более низкого ранга, да, там еще при этом как бы религиозную мотивацию какую-то привлекают. Как-то обосновывают. Это крайности, это ереси, это заблуждение. Общество жило, экономика так или иначе содействовала тому, что общество было преимущественно патриархальным. Даже экономическая необходимость как бы обуславливала это, такое подчиненное положение. Мир меняется, но принципы Божьи не меняются. Экономически мы можем быть задействованы по-разному, но если говорить о порядке, о взаимоотношениях, помните, он один.
Бог же не стал подчиненным Христу. Не стал. Христу глава Бог, да, пишет Павел. Но Христос глава мужу, а муж глава жене, да. И есть порядок. Христос повиновался Отцу. Даже в критические моменты повиновался, когда не хотелось чего-то. Говорит: Господи, доминует меня чаша сия, да. Но не моя воля, а Твоя да будет. Нормальный муж тоже повинуется Христу, если мы говорим о верующих мужьях. Сестры должны повиноваться мужьям. Говорю так и понимаю, что не всякому мужу легко повиноваться. Некоторые этого вообще недостойны. Абсолютно недостойны. Они это за годы, десятилетия жизни никак не заработали, если говорить об их личном достоинстве, да, о личном вкладе. Но еще раз повторю, если есть там Божья заповедь, то нам ее соблюдать надо ради Бога. Ведь много людей достойны нашей любви, нашего доброго к ним отношения. Мы можем кого-то назвать, об остальных скажем вообще никак, или равнодушие, или еще агрессия. Но Бог нам повелевает всех любить, в конце концов, так ведь? Есть то, что мы должны сделать просто ради Бога, а не ради того вклада, который в это отношение сделали другие люди. Может, их вклад, наоборот, противный. Хорошо, так Сара повиновалась Аврааму, называя его господином. Вы дети ее, если делаете добро и не смущаетесь ни от какого страха. Это опять, чтобы избегать страха, нужно, конечно же, уповать на Бога. И в этом уповании расти. И я сейчас не говорю, когда вас лупят, а вы смиряетесь. Нет, это беззаконие, которое нужно останавливать. Если к нам в дом залез вор, что нужно сделать? Можно не обижаться, и не надо обижаться, но надо воспользоваться тем, чтобы его повоспитывали. Иначе человек от безнаказанности, мы знаем, что происходит. Так ведь? Еще раз повторю, они поставлены, это Божьи слуги, которые носят меч, да, чтобы наказывать за злое и поощрять доброе. Это Божье установление в обществе. Как там уже на местах реализуют, другой вопрос. Но принцип такой. Если я вижу, как мой сосед, допустим, избивает свою жену, как я должен отреагировать? Да, это их семейное дело. Разберутся, да? Я должен обратиться в милицию. Если я влезу, я еще крайне могу остаться. Если там идет смертоубийство, остановить надо, даже если меня потом будут судить, да? Потом скажут, что я все начал, такое бывает. Но в целом я должен обратиться. И ровно так, когда это насилие надо мной происходит. Чтобы человек не заскорус в грехе, он нуждается в наказании. Мы же своих детей наказываем, воспитываем как минимум. Не всегда физически, иногда там морально, ситуационно, как-то создаем ситуации, которые их учат. Для чего? Мы же не попустительствуем. Но почему-то в обществе складываются традиции, которые некоторым категориям людей в силу некоторых отношений почему-то попустительствуют. Еще говорят, что нормально, и еще потом религиозную подоплеку для этого создают. Это неправильно. Беззаконие – это беззаконие. Даже если вы свободны от обиды в своем сердце, тем не менее беззаконие надо останавливать. Даже если вы готовы умереть и не обижаетесь, то помните, что рядом есть люди, которые, может, не готовы. Их может просто рикошетом задеть. И беззаконие надо останавливать. Наверное, непопулярные вещи, но о них вообще я не слышал, чтобы говорили. Вот я говорю, потому что в личных беседах говорю. Иногда люди теряются, что делать. Боясь Бога, благоговея перед Богом. Мы же учим о прощении, да, о снисхождении. Не обижайтесь, прощайте. Но беззаконие надо останавливать. Это нормально. Мужья. Также и вы, мужья. Обращайтесь благоразумно с женами, как с немощнейшим сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам преткновения в молитвах. Я сделаю перенос, Петр не развиваю тему, но я хочу отзеркалить. Не всегда же у братьев верующие жены, да?
то давайте тот же принцип применим. С какими женами надо относиться как с немощнейшими сосудами? Только с верующими или с неверующими тоже? Со всеми. Со всеми. Это общий принцип для братьев, для верующих мужчин. Если у вас есть жена, относитесь с ней как к немощнейшим сосудам. Хотя и Христос взял наши немощи и болезни, некоторые это любят цитировать и провозглашать. Вот здесь то же самое слово, что и в том стихе, где говорится про немощи, которые взял Христос. Видно, эти он не взял. Эти надо покрывать. Есть такие вещи, с которыми женщина может и не справиться. Ну и кто изучает, вникает в различия, да, там физиологические, психологические, знает, что мы немножко по-разному себя проявляем, да, в силу особенностей, да, там работы организма. Если у мужчины там говорят, раза два за жизнь серьезно гормональный фон меняется, ну в норме, да, в период полового созревания и в период полового угасания, скажем так, то у женщин эти 2 раза, да, и еще 4 раза в месяц. Ну, там, как и, да, там, вот у нас гинекологи есть, я когда-то эту диаграмму видел, да, там, я думал, 1 раз в месяц. Оказывается, там гормоны как-то меняются аж 4 раза за месяц. Все это меняется. И разные же есть женщины. У одной ничего не болит, у другой болит. Одна спокойно переносит, а другая становится более нервная. Так ведь есть такое? И с собой ничего поделать не может. Ну вот оно играет и все. И поэтому надо относиться как к ним. Это своего рода немощь. Если говорить о мужской норме, да, то по сравнению с мужской нормой это своего рода немощь. Вот такая вот особенность работы организма. Это надо учитывать, братья. И как там написано? Как с немощнейшим сосудом. В другом месте где-то в Писании сказано, не будьте суровы, да? Это у Павла уже вроде бы. Чтобы не было вот такого препятствия, преткновения в молитве. Если мужчина неправильно относится к своей жене, ты хоть какой верующий будь, что ты там не цитируй, Бог тебя не слушает. Если ты суров, ты не приобретешь свою жену, это уж точно. Если ты своей, тем более неверующей жене, будешь цитировать Библию о том, как она должна жить и повиноваться тебе. Еще и верующую можно потерять. Есть такие, я знаю, какие-то христиане, у них боксеры, муж и жена. Для них семейная жизнь — это бесконечная ринг, да, схватка на ринге, да, и они друг друга мутузят. Те перчатками боксера, а эти стихами из Библии кидаются. Такая у них сильнейшая любовь. Они ждут, когда что первый проявит, чтобы я потом тоже проявил. И никак не поймут, что ради Бога надо предупреждать друг друга, да. Здесь написано в почтении, в почтительности где-то сказано друг друга. Предупреждайте. Они сонаследницы. Мы видим, что в отношении перед Богом, в отношении ценности, если кто-то еще живет дремучими какими-то представлениями, мы равны мужчины и женщины. Есть разные функции, как на производстве. Разные же есть чины, посты, да, и соподчинение, да, разное есть. Но люди-то равны. В человеческом достоинстве. Равны. Но для порядка, чтобы производство или дело куда-то двигалось, нужен порядок. Так и в семье нужен порядок. И его не только жены могут наши феминистки нарушать, наученные уже этим всем, но и мужья другой раз. Ведут себя неправильно. Забывая, что женщины отличаются от нас, не зная этого, не желая вникать. У нас же есть Библия, а там же ничего не написано, что у них что-то меняется. Что у них настроение может меняться из-за каких-то особенностей работы организма. Не написано даже нигде, да? Я, наверное, не читаю. Мне недавно передали, я уже говорил, что я Библию, видно, не читаю. Читаю, братья и сестры. Если что-то не написано, так и говорю. Даже если вам кажется, что написано. Вас кто-то убедил. Разные, надо, братья, вникать. В этом любовь, наверное. Ведь жена — это ближний. А ближнего надо как любить? Хотя бы по ветхозаветнему, как самого себя. А по новозаветнему, как Христос возлюбил нас. И где-то Павел так и говорит: мужья, любите своих жен, как Христос возлюбил свою церковь, да? Любит, заботится. Он совмещает эти 2 заповеди и говорит: как свои тела любите. И таким образом можно приобрести другой раз и неверующую жену.
Я знаю примеры, реальные примеры, когда мужчина на редкость первый покаялся, а потом жена, видя перемену в его жизни, видя перемены в отношении к ней, это из нашей церкви. Сейчас они уже в другой церкви служат, это семья, но не из нашей. Жена пришла за мужем. Это, наверное, брат Алексей улыбается, не один пример, наверное, да? Когда мужик изменился, реально изменился. Так другой раз неверующий как-то так, вернее, пришел, покаялся и изменился, а кто-то из нас живет в Боге и никак не меняется, братья. Это не есть проповедь Евангелия. Это тоже недоверие Богу. И дальше такие общие советы, они вроде как для всех сфер отношений, но я хотел бы сориентировать, что это и для семьи, в том числе, братья и сестры. Наконец, будьте единомысленны. В семье надо быть единомысленными. Да, надо приходить к одному. Если говорить современным языком, то нормальная модель, соответствующая Библии, это такая централизованная демократия. Кто-то ее так назвал. И когда все могут говорить, но решение за главой семьи окончательное. Ну, не деспотично, не так. Все молчим, а реально совет есть, понимаете? Есть совет. Есть осознание того, что через каждого может Бог проговорить, что у каждого есть ум, понимание, опыт. И мы слушаем друг друга. Но окончательное решение, ответственность перед Богом окончательно за решение и последствия берет на себя муж. И вот в этом смысле надо приходить к единомыслию, сострадательны, уметь сопереживать, братья и сестры. Какие бы мы ни были, или как бы ни сложились до уверования, надо культивировать в себе сострадательность. Она культивируется. Я могу говорить о том, что на момент пришествия к Богу, в принципе, я откультивировал в себе, наверное, такую, что-то сродни психопатии, да, из-за того, что там где-то обижали, еще что-то делали. Ну, я в определенной среде рос, и ты постепенно притупляешься относительно чужих страданий. Ты перестаешь свои ценить, воспринимать, смиряешься с тем, что, ну, такая вот жизнь, куча навоза. И чужую жизнь так рассматриваешь. Ну, а чего ему? Ну, в такой же куче навоза. Что тут? Ну, навоз и навоз, да? Счет навоза ждать. И не сострадаешь. Но в Боге становишься сострадательней. Бог исцеляет сердца, если мы только воспримем это как норму. Братолюбивый. Ну, не буду все это уже интерпретировать, так, все понятные. Милосердный, дружелюбный, смиренно мудрый, ну, смиренный, кроткий. Все это и к семье, братья и сестры. Не только к отношениям в церкви или к каким-то чужим людям, но и в семье, к женам, к мужьям. Эти все качества нужно в себе культивировать или не мешать Духу Святому произвращать в нас. Не воздавайте злом за злом. Бывает, что воздаете своим близким злом. Есть такое манипулятивное поведение, сегодня это модно. Наверное, всегда было модно, когда друг друга учит или подруга подругу, как научить мужа или научить жену, чтобы они были послушны. У вас таких не было друзей, не было подруг? Особенно в критических ситуациях. Он тебе так, а ты ему так. Она тебе так, а ты вот так. Помню, один разочарованный жизнью человек меня учил. Тогда я был помоложе, только женился. Говорит, дети это свои, говорит, а жена это чужой человек. Я уже верующий был, думаю, что-то не то. Ну, так бы сопереживаешь, человек делится драмой своей жизни, и он пришел, это его реальность, перед которой он смирился. Он был предан там и так далее. Ну, а потом уже, когда отходишь от этих чужих эмоций, выключаешься, вспоминаешь, ага, как это дети свои, а жена чужая. Нет. Одна плоть. Бог говорит, и будут одна плоть, нет ближе человека. По крови разные, но перед Богом нету ближе. Дети скорее чужие. Ну, поймите правильно. Вырастут, уйдут, а вам жить вместе. А если детей нету? Или, не дай Бог, померли пораньше. Такое же бывает, извините за правду. Что, не жить, что чужой человек? Нет. Вот, двое, начинается все, двое. И в Новом Завете вы почти не найдете, когда говорится о семье, что в центр ставятся дети. В центр вообще не ставятся. Где-то на периферии пару раз упоминаются. Но основа это муж, да, любит жену, жена, да, боится мужа.
основывает на отношения между мужем и женой. И вот все это к семье относится и в целом. Я просто хочу на это сориентировать. Мы давно на эту тему не говорили, поэтому мне Петр понравился, что он разных тем касается, и удобных, и неудобных в наше время. Вот вместе с ним по ним проходимся. И говоря о том, как мы себя ведем в другой раз, он продолжает ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Короче, если нам сказали плохо, что надо делать? Благословить. И научить себя. Это все тренировка. Не ждите чудесного такого утра, что вы проснетесь, вас обливают грязью, а вы так от чистого сердца. У кого-то получится, но не во всем нам Бог дает легкость. В чем-то мы должны проявить любовь и к Нему. В одном освободил, просто вот сам собою все сделал, нам ничего делать не пришлось. А в другом ждет любви от нас к Нему. К невидимому, через любовь к видимому. Ты проснулся, тебя поливает грязью, очередной скандал. Что делать? Сначала ты говоришь: будь благословен. В обед говоришь: будь благословен. Вечером говоришь: будь благословен. Ну так. А через недельку говоришь: будь благословен, со слезами в сердце. Как же тебя любит Господь. Он же умер за тебя. Я тебя благословляю. Я тебя искреннейше благословляю. Если тренироваться, это придет. Даже придут слезы об обижающих. Они придут. Ну, о полюсах, крайностях не будем говорить. У кого-то психика может раньше сломаться, конечно. Но Бог и это знает. И кто любит жизнь? Любите жизнь? Хотите видеть добрые дни? Обетование Нового Завета, одно из немногих. Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, что должен делать? Удерживая язык свой от зла и уста своих, от лжи, от лукавых речей, это от обмана, от лжи. Не должно быть этого ни с кем, и в семье тоже, братья и сестры. И так далее. Петр говорит о страданиях за правду, я говорил в прошлой проповеди, когда говорил о 2 главе, из 2 главы. И он потом говорит о чем? О том, чтобы мы были готовы дать всякому требующему нас отчет в нашем уповании, как с кротостью и благоговением. Мы сегодня выяснили, что большинство из нас, кто и покаялся, примерно такое Евангелие слышали, да? В кротости или в благоговении. Или, наконец, услышали. Я сам еще не встретился с такими ситуациями. К сожалению, не все спешат меняться, доверяя Слову Божьему. До сих пор ругаются, пытаются по плоти победить своих родных и близких. С плотью воюют. Но я слышал свидетельство, когда муж одной сестры, который уже там энное количество лет в церкви, пришел, на первом ряду сел, наконец, на служение, жена рядом. И когда пастор вызвал покаяться, они вдвоем вышли. Он ее за собой потянул. Говорит: стойте, она же уже верующая, говорит, уже 7 лет там или сколько. Не, говорит, она на прошлой неделе покаялась. Суть в том, что там ситуация, что она неделю как свое отношение изменила и стала вести себя, вот как Петр пишет. Там, может, не помню, неделя или пару недель. Вроде как реально, я уже боюсь рассказывать случаи, которые трудно проверить. У нас тут критика сильная на этот счет. Но, тем не менее, это работает, братья и сестры. Это работает. Когда мы себя ведем по-божески, да глядишь, и мир вокруг меняется. Через доверие Богу, конечно, через упование на Него. Я делаю это ради Него, а оно меняется. Даже уже не ждешь. Оно берет и меняется. Хорошо. Это те главные мысли, которыми я хотел поделиться. Без ответа оставляю вопрос, куда же Христос сходил. Это просто темы такой не касается практической. Об этом можно поспорить, порассуждать, но мы не будем говорить. Можете почитать комментарии для общего развития и понять, что сколько людей, столько мнений. А в целом, помните, братья и сестры, что в зависимости от обстоятельств, в которых мы находимся, от формы взаимоотношений или соподчинения какого-то, в которых мы находимся, мы можем благовествовать или словом, или без слов. У нас акцент на слова делается, да, всегда. И даже порой мы чувствуем себя подубитыми, что а ты проповедуешь всем.
пробовал, евангелист из меня неякий. Ну вот просто беседовать, общаться годами с кем-то, вы знаете, работает. А вот блиц-проповеди не очень. Так вот, здесь, говорит, без слов приобретаемы были. Где-то в другом месте, если эту тему расширить, Павел говорит, пускай работают молча, зарабатывая своими руками, чтобы уделять нуждающимся. Не всегда нужны слова, братья и сестры. А намного хуже, когда есть много слов, а жизни нету. Надо слова, чтобы были в кротости и благоговении, и жизнь, чтобы была кроткая перед Богом, в доверии Ему, как у мужчин, так и у женщин. Короче, накидал я трошки задач, да? Кто-то пережил обличение, потому что, может быть, неправильное. Я знаю некоторых людей, у которых тяжелые обстоятельства в супружеской жизни из-за давления неверующих родственников. И если вы живете, стараетесь перед Богом вот так, то пускай ваша совесть будет свободна. Сверх того, что вас бьют, не бейте себя, пожалуйста. Не бейте, доверьтесь Богу, отдайте это Богу. И вот сколько вы могли, сколько можете сделать, помните, что Бог это видит. Что Бог это видит. Он это знает. И выбор все равно за человеком. Вы не обязательно его спасете, но вы красивы перед Богом, если так живете. Для Бога это драгоценно. Но кому надо что-то поменять, скорее меняйте. Ведь это даже вопрос благословения, да? Наше поведение нынешнее. Чтобы наследовать благословение, нужно благословлять, а не... Некоторым не повезло. У вас сварливый характер. Так ведь? Есть такое? Павел дает совет, солнце да не зайдет во гневе вашем. Есть и для вас спасение. Если не можете совсем удалить, до заката солнца хотя бы решайте это все. А там, глядишь, и получится удалить.